напротив кухни. ТВ-кабина, ой, ТВ-тумба подвесная. Длина у нее 3 метра 4 сантиметра. Пушики, выдвижные ящики. Материал шпон. Натуральный, крашеный. И вот такая вот красотища. Это живой камин, дровяник и холодильник для вина. Значит, вот это все панель фальш. Здесь также фальш. Снизу плиткой обошли. До холодильника дошли. Над холодильником у нас такие вот дела. Все 3 штуки. Это все дверцы с полочками. Сверху полочки. Снизу там гладильная доска, стремянка будет. Освещение сверху, освещение снизу. И на холодильнике тормозно. Встраиваемый холодильник для вина, винный. Вот эта вся рамочка сверху, сбоку, снизу, сбоку. Это все черное стекло, крашеное с задней части. Смотрится вообще прекрасно вдвоем с холодильником в купе. Отдушина, забор воздуха у него там свой, решетка и выдув воздуха горячего. Вино, дрова, камин. А тут еще телевизор будет. Что еще от жизни надо? Пойдем в общевид. Стремянка, конечно.